Играть произведение по нотам ⁇ это очень похоже на конструктор. По частям собираешь и выстраивается какой-то рисунок мелодический. Я иногда на той тележке катаюсь, когда мне грустно становится. Знаете, вот так вот берешь. Два любимых занятия в жизни ⁇ это работа, которая мне нравится. Ну, мне, правда, нравится работа моя. хобби, там, фортепиано, без которого я тоже как -то не могу существовать. Я услышал от преподавателя предложение пойти на урок, а урок был уже в музыкальной школе. Сначала я отказывался. Было просто, ну не знаю, наверное, было страшно что-то новое открывать, но потом все-таки я решился. Я пошел на первое занятие, потом все понеслось. трудовую деятельность на комбинате я начал именно с профессии горнового на доменной печи. Это работа нелегкая, но очень такая, я бы сказал, работа с характером. Потом у меня появилась дома пианино акустическое. Спасибо соседям соседнего подъезда. И простите, соседи моего подъезда. Поговорим о полиугольном вдувании в доменные печи на комбинате «Азовсталь». В настоящее время все передовые комбинаты мира используют технологию вдувания полиугольного топлива. Это позволяет отказаться от природного газа в доменном процессе и часть окса в доменной плавке заместить полиугольным топливом. При этом снижается себестоимость чугуна, повышается э, технико-экономические показатели доменной плавки. И что немаловажно, сокращается расход кокса. А это говорит нам о том, что э, улучшается экологическая ситуация в нашем городе. На сегодняшний день моя должность звучит начальник участка полиугольного топлива. Мне понадобилось всего лишь два с половиной года, чтобы, скажем так, добиться такого карьерного роста. Ну, импровизация. Мы с вами сейчас находимся в помещении пульта управления. Здесь непосредственно ведется управление технологическим процессом. Работает оператор пульта управления. Оператор видит визуализацию всех процессов, которые происходят. Есть интерфейс управления и насосной станцией пожаротушения, и вентиляцией и контролем содержания кислорода в помещении. Ну, то есть процесс, в принципе, автоматизирован полностью, но необходимо все равно, чтобы человек был на контроле этого процесса. Для обеспечения полной взаимосвязи между оператором и технологическим персоналом доменной печи у нас есть камеры видеонаблюдения. Это на верхних картинках мы с вами видим, что тепловоз поставил цистерны на станцию разгрузки. Вот. А на нижних картинках мы с вами видим фурменную зону доменной печи. Здесь непосредственно находится оборудование, через которое подается полюгольное топливо в доменную печь. И мы сейчас с вами туда пойдем, мы все это вживую посмотрим. Здесь расположены 5 пневмонасосов, создается давление и полиугольное топливо прокачивается по пневмотрассе, к распределительно-тазирующему отделению. То есть процесс цикличный, происходит наполнение, нагнетание давления, транспортировка, сброс давления и процесс повторяется. Таких циклов в сутки может доходить до 80. И кем ты хотел быть в детстве? Я не помню, я кем-то хотел быть. Бабушка хотела, чтобы я был скрипачом. А я не помню, кем я хотел быть. Ну, кем-то я хотел быть. Ну, не космонавтом. Наверное, пилотом. Потому что это очень интересное направление. И это вообще фантастическое что-то. Воздух подниматься. Это интересно. Я вам предлагаю сейчас сходить на площадку фильтра бункера Пут. Оттуда видно не только весь комбинат, как на ладони, оттуда видно и море, и наш город, и вообще отличная панорама. Я никогда не забуду, мы делали постановку Симона Вода, по-моему, mm -hmm. стихотворение «Пианист». И Витю нарядили в лагерную робу, и Витя настолько трогательно, настолько натурально сыграл пианиста, которого в концлагере держали, и который все равно не терял надежды, и который на чертил, как там, Витя? Клавиши, клавиши угольком. Клавиши, клавиши углем на полу. Вот, и, в общем-то, играл так, что преподаватели и студенты рыдали в зале. И это только начало. Такие ребята, вот, они как раз и являются лучиками света в металлургии, в творчестве и в искусстве. И на комбинате Азовсталь. На комбинате Азовсталь, само собой. Единичный пылепровод для подачи пылеугольного топлива. Вот он пришел на фурменную зону. Далее металлоруковом идет соединение с копьем для подачи пут. И пылеугольное топливо по этой трубке попадает в сам гор печи. Дальше происходит его горение, а самой доменной печи происходят при высокой температуре химические реакции восстановления железа. Поэтому в горне печи в нижней части скапливаются жидкие продукты плавки. Это чугун и шлак. Чтобы быть в чем-то профессионалом, необходимо очень большое количество времени уделять на любимое занятие. Будь это искусство, будь это музыка, будь это те, наука или техническая дисциплина, просто нужно этим заниматься и это должно, я считаю, нравиться. Яркая мечта – это я директор завода и у меня в кабинете стоит пианино. Фактически в его там 24-25 лет у него все впереди. Я представляю, каких вершин он может достичь в 30 лет, 35 лет. Это, конечно, будущий директор одного из комбинатов Украины. В этом нет никакого сомнения. Лично я буду перед собой ставить более высокие цели, более сложные задачи. В Украине такие новые технологии, такие глубокие исследования, такой уровень э, молодых исследователей. За ними будущее металлургии, науки, э, да и всей Украины.